Капитель Да, большой. все разные. Здесь все разное. Это Ефрем Лукацкий снимает маскароны. А мы дивимся. Здесь такая более смешная, да, такая как... Смешливое выражение лица, доброе. А там серьезное бывает. Коля, еще один сюда. Это идет выготовка Общий, вроде как похоже. капителей. Реально, да, у каждого своя вот это интересная. Все детали декора индивидуальные. На замке, скажем так, расположен. Я ложу пока тут, наверное, да? Ну давай, вот так, короче. Макс, дальше первого не надо, вот там пусковый. Ладно, ложи. Пойдет и все, спасибо.